духіліць злачынасць сярод падлеткаў мэт-акцыі спорт асобага прызначэння якая на працягу двух месяцаў праходзіла ў брэце. Яе фінал адбыўся ў спартыўным комплексе дынама. У финал поборництва вышли самые выносливые и активные по выниках огольных заликов 17 е 23 е 28-я, 33-я, 35 е школы, а так само гимназия номер 2. Переможцам супрацовники милиции совместно со страйкбольным клубом Бреста пропоновали один из приемов, который используется для подрыхтовки бойцов отрады милиции особого призначения. Первостепенная задача была, это, конечно же, организация занятости несовершеннолетних в время. И сегодняшний день и предыдущие мероприятия показали, что интересы стороны подростков именно к таким мероприятиям, где-то связанных с какой-то спортивной подготовкой, огневой подготовкой, то есть то, с чем сталкиваются сотрудники милиции, допустим, в повседневной работе, это вызывает у них действительно интерес. И они с огромным удовольствием принимают участие в таких мероприятиях. Ну и профилактика подростковой преступности и правонарушения здесь тоже имеет немаловажное значение. Пусть в этом году Брестская область занимает лидирующие позиции по снижению подростковой преступности, но это не повод для самоуспокоения. И такие мероприятия призваны подкрепить этот результат достигнутый. За два месяца у профилактичном проекте «Спорт специального призначения» уделил удел больше за 500 подлетков Бреста. У сопрацовников милиции уже есть идея протягнуть масштабную акцию в наступном году.